На передодне дня профилактики гриппу и острых респираторных инфекций областным центром гигиены и эпидемиологии отбылася пресс-конференция, на которой специалисты дали отзнаку эпидемичной ситуации на Брешене и выником кампании по иммунизации насильства. Рассказывает Людмила Салдина. Острые респираторные инфекции и грипп у их ликуз являются наибольш массовыми захворываниями. У минулом году в области респираторной инфекции выкликали хворобу свыше 300 тысяч человек. На грипп хворела коля двухсполовой. Что тычется эпидемичной ситуации на сегодня, то врачи эпидемиологи означают ее к стабильную и отповедную сезону. На сегодняшний день следует отметить, что случаи гриппа не регистрируются. Что, наверное, связано в первую очередь с тем, что была проведена значительная работа по... Иммунизация населения против гриппа. Всего был, было привито в нашей области, аналогично как и в республике, 36,9% всего населения. Супрость гриппозную вакцину в минулом году отримали свыше полмиллиона жихаров в области. Из их больше за 80 тысяч, с 5,8% от усяго населения были прищеплены за кошт предприемств и организаций. Вакцинацию медики по называют самым эффективным способом попередить грипп, а так само и у нас, В первую очередь это осложнения, касающиеся респираторного тракта. Это бронхиты, трахеиты, пневмонии, э, осложнения, связанные с воспалением около носовых пазух. Кроме того, грипп может вовлекать в процесс и другие системы, а именно сердечно-сосудистую. Как осложнение это мы имеем миокардиты вирусные. захворванняў навострай спіртурнай інфекцыі грып медыкі прагназуюць на канец студзеня пачатак лютага. Чакаецца, што ў гэтым і піцьсезоне актуальнымі будуць тры штамы вируса грыпу: 2 грыпу А і 1 грыпу Б. Усе яны ўваходзілі ў склад супраць грыпосных вакцын. Эпідэміялагі мяркуюць, што дзякуючы праведзенай імунізацыі эпідэміі грыпу удасца пазбегнуць і ўсё ж лішні раз нагадваюць пра такія меры прафілактыкі як паўнавартаснае харчаванне з повышенаным утрыманнем вітамінаў і здаровы лад жыцця. Людмила Салдина, Александр Кривецкий, областные новины, Брест.